И всем привет, дорогие друзья, с вами я, Твикс, и добро пожаловать на мое новое видео. Ребятки, сегодня у нас тоже необычный ролик, потому что сегодня мы узнаем, кто живет же под моим домом. Да, ребятки, вот такой у меня сегодня формат ролика. Надеюсь, вам он очень сильно понравится. Также ставьте лайки, подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик и пишите просто топовые комментарии, ребятки. Спасибо вам также за 1151 подписчик. Ребятки, вы лучшие. Но мы переходим к ролику. Поехали! Ребятки, наверное, буду дожидаться ночи. Так, ну ладно, давайте тогда. Для вас это пройдет одна секундочка, для меня целую вечность. Ждем ночь. Так, ребятки, все, уже наступает потихонечку ночь. Можно даже сказать, уже наступила. Так. Ой. Ну, да, ребятки, тут у меня вот зарплата моя. Так. В принципе, так. Что мне пригодится? Мне пригодится кирка. И... Так, будем копаться где-нибудь вот здесь. Ну-ка, тихо. Ребятки, я слышу какие-то звуки снизу. Жители, вы тоже слышите? Да, мы тоже слышим, Твикс. Нам очень страшно. Жители, не бойтесь. Я вас, если что, спасу. Так, мне интересно, что это. Так, давайте вот здесь будем где-нибудь копаться. Так, ну-ка. И... Чё? Ребята, это чё? А... Стоять! Ты кто? Житель? А что ты тут делаешь? Это чё, твое логово, что ли? А это что ещё за ужас? Ну-ка, давай-ка рассказывай. Твикс, ты чё, меня не помнишь? Это же я, житель Вова. Это я когда-то жил в вашей деревне, но мэр меня тоже выгнал. Как того жителя, я смотрел твои ролики, там тоже жителя выгнали. Вот, и короче, меня тоже выгнали. Может, ты мне поможешь? Ну, житель, не знаю. Так, я у тебя пока тут блоков чуть-чуть сворую, да? Так. А я и думаю, кто тут по ночам шумит, а это житель у нас. Да, картина у тебя, конечно, очень страшная. Да. Ну, а если тебе понравился данный видеоролик, то поставь лайк и подпишись на канал. Также нажимай на колокольчик. И пиши просто топовый коммент, бро. То, что я читаю абсолютно все комментарии, все их лайкаю. Ну, а с вами был я, Твикс. Надеюсь, вам понравился мой данный видеоролик. Ну, а с вами был я, Твикс. Всем удачи, всем пока, друзья. Пока-пока.